вам знаком? Книжкин дом. Знаете, что тут книжки живут, книжки живут. Короткие и длинные, новые, старинные, обычные и странные, и даже иностранные. Книги в ряд для ребят. Прочесть все, что в них есть, все, что в них есть, короткие и длинные, новые, старинные, обычные, обычные и странные, и даже иностранные, серьезные учебные. Веселые, волшебные, про море и С картинками и без. Тот, кто любит читать, тот, кто любит читать, может столько увидеть и столько узнать, Может узнать, открывать и исследовать новые страны. читать, тот, кто любит читать. Acrobat oh,